Добрый, добрый день. Меня зовут Дмитрий Карп, я один из организаторов данного мероприятия, данной акции. Это громадское движение, мы его назвали «Цена жизни». Организовано многими громадскими организациями. Это региональные автомайданы, это автомайдан Киев, это Союз предпринимателей Украины, это ГО «Революция гидности», то есть адвокаты. И мы добиваемся того, чтобы в первую очередь была отставка НКРЕ в полном объеме, потому что на сегодняшний день фактически те тарифы, которые они утвердили, нету никакой прозрачности. Также мы хотим потребовать создания межведомственной комиссии с участием громадскости при аппарате президента Украины, для того, чтобы мы могли провести аудит тарифов, аудит поставленных услуг, аудит электроэнергии, аудит газопостачания, водопостачания. И мы на сегодняшний день видим, что что, э, кабинет министров фактически, который обещал какие-то реформы, обещал какое-то э, увеличение уровня жизни людей, э, провалил свою программу, провалил все, что они могли, в принципе, предоставить для людей. Идут манипуляции, идет мародерство по стране, государственные предприятия приватизируются, подаются на приватизацию, вместо того, чтобы разбираться с теми государственными предприятиями, которые были украдены из Украины. Фактически на сегодняшний день все, что все жизнеобеспечивающие государственные предприятия, я говорю сейчас о обувь энергах, Водоканала, о водоканалах, о поставление о поставлении услуг, о производителе услуг принадлежат. VSP Energy больше половина ⁇ это российская компания. И Ринату Ахметову, которую мы все знаем, фактически спонсирует и финансирует движение сепаратистов. И э, эти люди для нас на сегодняшний день формируют тарифы для населения кабинет министров не то что не препятствует и не проверяет, а наоборот, недавно постановлением кабинета министра были отменены все ранее бывшие постановы, которые хоть каким-то образом регламентировали тарифы и полностью провалено руководство менеджмент кабинета министра Арсения Яценика. Также мы будем требовать его отставки, потому, и потому, что если менеджер не справляется, если идет мародер... Если нет борьбы с коррупцией, то э, пускай уходит в отставку и формируется новый кабинет министров. Ну, мы отлично знаем, как, ну, в принципе, знаем, как формируются тарифы. И мы понимаем схемы, какие были использованы, какие схемы еще много лет назад были построены вася Хмельницким, всем известным, как коммунальные предприятия передаются сети, как с помощью манипуляции с углем формируется и увеличивается электро... стоимость на электроэнергию, как подаются и, в принципе, согласовываются между своими же предприятиями, олигархами и монополистами стоимость услуг между собой. Все это приводит к тому, что, ну, все это приводит к тому, что тарифы завышаются в энное количество раз, деньги выводятся в офшорные компании и нет никакого прозрачного механизма, он убран много лет назад, а нынешнее правительство сделало так, чтобы его окончательно уничтожить механизм проверки и аудита. Не участвуют в Местные рады не участвуют, местные громады в аудите, в формировании, в проверке тарифа для населения. Все сделано для того, чтобы манипулисты могли сами с собой практически согласовывать стоимость, ее подавать и, скажем, выставлять население знаю, а что какие-то политические силы за вами стоят. нас уже начали, там, мы за несколько дней как начали организовывать эту акцию, мы уже были агентами Кремля, и там... Э, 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 нас нанял Порошенко против Яценюка, нас нанял, ну то есть уже версии было очень много за неделю, э, достаточно, фактически мы на сегодняшний день э, собрались действительно гражданскими инициативами, нам частично помогли некоторые предприниматели организовать это все, потому что есть уже факты и случаи, что люди просто, ну, конечно, это одна из причин, это не является главной причиной, наверное, мне хотелось бы так верить, но у нас есть факты, что уже там, по-моему, это Запорожская область, там сына убили в АТО, пришли платеж, муж и мужа тоже убили в ато пришли платежки женщина покончила жизнь самоубийством в возрасте 56 лет ну э давайте говорить о том, что как минимум должны быть для того, чтобы повышать тарифы, даже если они повышаются, должны быть в первую очередь индексированы заработные платы и пенсии. Почему наше движение называется «Цена жизни»? Потому что это не только тарифы, это вообще в принципе гидное життя для человека, гидная заработная плата, гидная пенсия, гидная праця. Для того, чтобы человек мог не выживать, мы на сегодняшний день оказались, я не помню, там, ну, за, не просто за чертой бедности, но большинство африканских стран средняя заработная плата выше, чем в Украине при сегодняшнем том курсе Национального банка, который есть. То есть мы видим за много времени после майдановских событий, после того, как наши мужновладцы непонятно, не получившие никакого в принципе доверия, но люди на то что кто-то хотя бы должен руководить страной не то что сделали что-то в лучшую сторону а жизнь людей ухудшилась в энное количество раз и это как в финансовом плане так и в моральном и не как бы не за то мы боролись не того мы хотим и я надеюсь что народ больше не будет терпеть и не будет попускать отношение власти такое к собственному народу Я можу тут сейчас К нам по нашему приглашению. Це всі регіональні автомайдани, более 30 регіонів. В основному ті, хто організував громадські діїчі, громадські Да. діячі. Я представлюсь Олексій Коломієць, голова громадської організації Чернівці Автомайдан. Сьогодні ми приїхали також висловити свою недовіру уряду, тому що, як сказав сьогодні співорганізатор КАРП, це проводить до зобруження населення. Як створюються тарифи, нам дуже відомо, тому що я сам економіст, бувши двічі депутатом міської ради. Я сьогодні являюсь членом виконавчого комітету міської ради, тому для мене ці не нове, і як воно створюється. І скажу вам одне, що Буковина з надією дивилася на Арсенія Петровича, як на нашого земляка, тому що коли він говорив попередникам, що власного газу вистачає для покриття повністю споживання населення, який вартував біля 80 80 доларів. А сьогодні ми говоримо про те, що 450, 300 і так далі, тобто це призводить до того, що люди не будуть. Мати за що навіть поїсти, купити хліба, тому е, ми і Чернівецький автомайдан приїхав сказати, Арсені Петрович, ви були дуже прекрасним юристом. Їдьте до нас на Буковину і продовжуйте свою роботу. Ось ця оця вистава, як чому вона саме така, як організатор скажіть, Чому два крови? Ну я думаю, що не треба говорити, тому що ви саме прекрасно розумієте. Е, яка у нього позивна, позивний у нього? Тому безумовно, це смішно, але не настільки би було смішно, як плачевно. Тому ми б хотілося б, щоб і кроликів не було, і зайчиків, а щоб був народ жив в вільній Україні. І, на жаль, сьогодні ми бачимо в тому, числі, при Чернівецькій області, коли до влади йдуть ті, які відсиділися в траншеях криси, які починають сьогодні вилазити. і які були з тою владою, але заховали свої голи у пісок і сьогодні приходять до влади. І чомусь ілюстрації е, до них не доходить. Тому ми також висловлюємо свій протест проти цих призначень, які сьогодні відбуваються. А ви вже отримували нову квитанцію? Е, ні, ми дружина отримує квитанцію, але це ролі не грає. Ми знаємо прекрасно, які вже задекларовані ціни на газ, на електроенергію, на воду. Де люди в селах не зможуть прожити, тому що і не отримують субсидії, тому що настільки хитро зроблено для того, щоб для отримання субсидій, що якщо навіть людина має паї земельні, воно враховується у вартість, і людина не зможе отримати, хоча користь із тих паїв, скажіть, Буковина сьогодні це гірська гірська область. Люди мають в горах паї на яких нічого не вирощується, воно не, не, не має ні е, насаджень, нічого. І їх враховується, і люди доведуть людей до повного зобруження. Безумовно, ага. там, там є ціла схема, е, коли можна отримати. Да? Маєте транспорт, виходить, в е, будинок, да? потрібно взяти її кредит. Да? а взяти її фактично це あ何もないからスピーカーじゃなくてばかり。<laughs> Я вообще я буду говорить мне удобнее по русски, не потому что я не знаю украинского, а потому что мне мысли быстрее получается. Значит, вообще повышение тарифов на сегодняшний день в нашей стране это преступление, геноцид перед украинским народом, потому что то, что повышаются сегодня тарифы, они не обоснованы ничем и никогда. Повысить тарифы на наш собственный газ, газ для населения – это преступность вдвойне. Поэтому я считаю, что нужно сегодня парламенту и премьер-министру подумать или уйти в отставку. А вот вы уже? Да, да, мы получали квитанции. Э, мало того, что получали, не только. Я являюсь э, председателем органа самоорганизации своего дома и своего района. И то, что пенсионеры завтра будут думать, что им делать, кушать или платить за квартиру, они, конечно, должны кушать. Но у них не хватит пенсии даже на сегодняшние цены на то, чтобы покушать. Я пенсионер. У меня пенсия, будем говорить, ну, я считаю, что почти минимальная. Вот там 1600. Но если по сегодняшним ценам, то я должна буду оплатить за коммунальные услуги все 1600. А что дальше? В 300 раз. В 300. То есть, когда будем говорить, я не говорю там хорошо или плохо, но когда были раньше стабилизированы цены еще до нашего государства Украины отделенного, то я платила за свою квартиру 5 рублей 62 копейки, за четырехкомнатную квартиру. Это все услуги вместе взятые. Подождите, почему мы сегодня должны покупать у государства свои ресурсы, газ наш, нашей добычи, да, и тем не менее население согласилось при определенной цене покупать свою собственность у, своих, у своего же государства. Так почему мы должны сегодня ее увеличить необоснованно в 300 раз? За газ мы платили 3,60, а сейчас мы платим 200. 17. За так во сколько? Вам нужно даже и думать. И также и за отопление, и также за горячую воду, и также позымать тарифы на воду, на воду. Что касается нашего города, то я вам хочу, что это самая коррумпированная ЖКХ, это самая коррумпированная система. Самая. И нужно сегодня решать вопросы на законодательном уровне. Нужна сегодня реформа ЖКХ. Реформа ЖКХ не то, что они хотят свалить на народ создал общество совладельцев. Общество совладельцев и ЖКХ реформа – это совершенно разные вещи, не имеющие никакого отношения к реформе ЖКХ. Меня зовут Радченко Раиса Сергеевна. Я из Запорожья. Да, у нас все увеличилось, все незаконно. На сегодняшний день наш народ может понять, если они должны прислушиваться к хозяевам. варус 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 ане нов Получили ли уже квитанции на квартиры? Насколько повысились цены? И... Нет, еще не получили. Как вы ожидаете, расскажите. Ну, по разговорам, должен раза в три больше получить. Особенно за содержание дома, за воду холодную, горячую, за отопление, за погрев. Все. Там все, 800 гривен обещают. Вместо 150, там... А скажите, насколько это ударит по карману? Большая ли пенсия, сколько придется платить? Ну что, ударит. Хорошо ударит. Не выдержу. Лично я не выдержу. Не знаю, как жить дальше. Платить не хочет, то есть нельзя. И не платить нельзя. И что делать? Заплатишь, хотя и обещают они когда-то повернут, там и субсидии сделают. А как, как до, до того времени дожить? Нечего. Скажите, а субсидию собираетесь оформлять? Есть ли такая возможность? Ну, ну как будто бы оформили, но еще результатов нет. Сказали в июле месяцы, а до июля надо же дожить, это три месяца. Спасибо большое. Как вас зовут? Леонид. А фамилия? Лысун. Как вы считаете, вот нужны ли такие акции? Почему проводятся? Вот, почему ну, конечно лишь бы они результативные были, а результат положительный. То есть, чтобы понизиться все-таки, что не могут так уж И, и выходит, понизиться, да, курсе, да конечно, да, да а, да. а у вас как получали О, нет, нет. Ну, я, если это так, как обещает, то нечем жить, нечем. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Ви вже отримали квитанцію? Чи наскільки очікуєте підвищення тарифів? Наскільки це вдарить до пишет? Це слів для, немає для мови. Я маю дуже велику сім'ю і тому тут сьогодні. А все остальне нехай доповнять мене, хто може більше сказати. Це страшне. Звичайно, отримали в п'ять-шість разів газ тільки подорожчав, а все остальне, а все остальне, не, я ж вам кажу, що я не, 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 не побачила. А на акцію прийшла, бо я знаю, бо я тут часто буваю. Скажіть, будь ласка, наскільки ви розчавав, скільки коштував з ту На одну людину коштував 12 гривень, а зараз 68. Ну, те, що я, те, що я бачила. А скажіть, будь ласка, чи будете оформлювати субсидію і взагалі це ж треба всі, всі прибутки, щоб оприлюднити такі переконати? У мене все можна зробити, а чи буду, чи не буду, не знаю я. Так. А чому не знаю? А чому теж не знаю? Тому що я вже наказана, наказана, 62-го року працюю тут і наказана нашим господарством. Дуже. І зараз і дітям моїм тяжко. П'ятеро внуків в одній квартирі. Два подростки по 9 класів закінчили. Одному 11. І двоє в школу підуть, як далі жити. Оце з цими тарифами. Так, тяжко дуже. Як ви вважаєте? Чи потрібні такі акції? Чого ви хочете? Ой, та, та... звичайно, потрібно. Якби потрібно, якби не потрібно, якби вони збиралися щодня, я б щодня тут була, бо мені дуже тяжко. Дуже тяжко та, хочете, щоб знизили тарифи, ринки. Да. Що Іди ми... моя подружечку. <сум> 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 <Да. сум> знизили звичайно, звичайно, знизили знизилися. Звичайно. А за субсидії я ж вам кажу. Це будемо бачити, бо с... дочки, сім'ї. Вони будуть дивитися, що, хто, що, це, що це дасть. Це, це нічого не дасть, ці субсидії, нічого не дадуть. Вони тільки до гіршого доведуть нас. Тому ми не будемо… А, були субсидії, а не а, де. Де. Як вас звати? Віра. А прізвище? Янка. А, да, як і Янка? У вас дім чи квартира велика? Квартира. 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 І так. дуже багато людей. П'ятеро внуків. внуків і... Я даже не знаю, что и говорить. А Но ну, я субсидию получаю. Конечно, такая субсидия непонятна. Очень много людей погибших, умерших у нас. А куда деньги деваются? Остальные никто не контролирует эту владу, понимаете? Деньги дают, да, субсидию мы пенсионеры, это малообеспеченные получать должны. Я в этом месяце не оформляла субсидию, так как я понадеялась, что автоматически будет она. Те, которые раньше получали, но я смотрю так картинки по телевизору показывают, что очень много пожилых людей, старых людей. А я думаю, что они не больше меня получают оформляют сидят и оформляют эту субсидию хотя министр это самая соцзащита или как там пообещал что автоматически будет перечисляться вот. ну я считаю что субсидия должна быть адресной и именно конкретно куда она пошла чтобы можно было проверить проконтролировать эту владу чтобы не было так вот на мертвых душ списаны эти деньги это наши деньги это деньги налогоплательщиков уже а я, вы знаете, мне почему-то председатель я в кооперативном доме живу, дают всегда О, позже. Ну, ну я плачу естественно, так как тариф там двойной идет. Значит, до 20 числа идет один тариф, после 20 идет другой тариф, повышенный. И вот этот повышенный тариф, как бы он уже нам субсидию, которую мы получаем субсидию, нам по завышенным тарифам дают. Понимаете, пенсионерам. Но ну, нам ради Бога все равно можно еще платить было. А вот ну, скрытый, как бы вот этот вот после этот двойной тариф, вот этот вот, это типа есть это, ну как сказать, скрытый. Ой, забыла, как она называется, это слово ну, повышенный тариф, это раньше штрафные санкции были, а, а сейчас как бы уже тоже штраф, только уже по другой цене, это уже считается как штраф. Я думаю, это должно идти а. на другую статью расходов, естественно. А много ли вот вас от, от дохода занимает вообще зарплата? Это сколько увеличится даже? В... Вы знаете, если я только по коммунальным, вот это вот мне 80 чем-то там, это без воды горячие, без холодные они. Я, у меня получается где-то горячей воды там и, и полкуба. Ну, куб могу. Ну, максимум полкуб у меня на два месяца хватает. Куба. Ну, это молодежи надо там плескаться, мыться, да. А мы как бы экономные. Стараемся лишний раз не это самое. Ну, машинка стиральная, там все само нагревает. Поэтому мало. А тем более, что я это самое, детей не имею. Поэтому <составимся> сама... Очень экономно. Как вас вот. зовут? А, Светлана Николаевна. Ага, не не хочу говорить. И не хорошо. хочу. А... а какой канал? Это, это место теледом. Посмотрите внешне. Ну, а, такие а, вот, вот, вот дела. Все. Конечно, надо, чтобы была адресная допомога. Вы у Александра Дмитриевича возьмите интервью. А, великолепно. А, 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 а. Напряму передаємо. До вечора буде. О, давайте такі тарифи на комунальні вимоги е, е, міжнародного валютного фонду. Так, почекайте буде. Сім разів. разів треба підняти тарифи. Тарифи де? А ну йди сюди, оно ну, сюди, ану сюди. Ну, сюди. Так, жінко, де наш казан? казан! Де казан? Ой, є казан. Давай, ти готуй, а я пішов вогонь розпалювати. Давай, давай. Ой, який ти смачненький. Ой, багато їм! А можна попасть, ще з тебе? вогонь, вогонь. Так, скажіть, будь ласка, ви комунальні послуги виплатили? Ні, ви, ви чорти! О! Так з того треба починати. Давай сюди газ свій. Давай сюди газ. Так. За неоплату, так сказати. Yeah. Hey -hey -hey. Yeah. Люди, треба піднімати тарифи. Тарифи треба піднімати. Піднімати треба тарифи всі в раз. Та скільки можна? Жінка, давай ми з нього борщ звати. Давай, борщ, давай казанок, швиденько. Так, казанок. Давай наше вітро. Ну що ви стоїте, люди? Шо Та люди. Так, вода на борщ у мене є. Мовчи. Ми зараз... Треба всім раз, так, всім раз треба піднімати тарифи. Люди! Треба піднімати тарифи! Тарифи треба підіймати, всім разів! Інакше нам ніяк вийти з цієї кризи. У нас країна терпить дуже страшні часи.

с поддержкой нас, с желанием, чтобы Украина стала процветать. Приезжает к нам поддержать нас те, кто понимает, что путинский режим фактически уничтожает Новинского. Киевляне, пожалуйста, подтягивайтесь, мы... Спасибо. Ну, хотелось бы, надеюсь, что каждый из вас может донести своим друзьям, своим знакомым Ці про і з вашого дозволу ми, напевно, щоб почути кожного робота на роботі. Завтра вони брали відпустки. Завтра приїде ще щоб... щоб гідно жити. Тому що гідне життя це можливість гідно отримати гідну освіту. Це можливість театр, це можливість гідно сходити на концерт. Це можливість це... бути і відчувати себе заслуговою. Отже, ми знаємо, що Україна дуже освічена, дуже гарна мінімальна заробітна плата. Вже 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 просто смішно це порівнювати мають тарифи, люди мають сплачувати ці фінансові проблеми, які нібито справді вони вкрали гроші великих за кордон. І чомусь забуває абсолютно про те, що у людей є також фінансові?